Привет, с вами Вика, и сегодня я хочу вам показать этот аппарат специальный от кашля. Я сегодня буду ему курить, поскольку надо курить. Я вставляю, чтобы курить, как из кальяна просто, но это пар такой, там специально, но я переборщила слишком. Поехали. Ну, надо вот так. Не вот так, а вот так. И вот так продолжаем. Ну вы помнили. Рот не надо отсоединять, когда вы дышите. И не выдувать ртом. Ртом вдыхаешь, а носом выдыхаешь. Вы должны потихоньку впустить это прям в легкие. Впустить. Потихоньку. Смотри сюда. Вот видите, прямо из носа пошло. И надо так. Видели, прямо из носа. Чтоб пар прямо из носа пошел. Не очень. Когда быстро, вообще ужасно. Если кашляешь, у тебя тоже попадает туда. И так быстро лечишься. Теперь я хочу такой штукой подышать. Вот так. Блин, что-то не очень. Ну, короче, блин, не очень. Потому что я держу, вот почему зубами все делаю. Ну, короче, я сделала. Я на компьютер поставила все и подвинусь, чтобы вам было лучше видно. Я беру вот эту штуку и вот такую. У вас в наборе такие тоже должны быть. И эту надо вставить. Вот. Если у вас не получается, берете вторую. У меня немножко получается. Я сейчас вставлю быстро. Все, я вставила. Прям перед камерой смогла поставить. И вот так всуваем. Я дышать. Теперь я должна все носом делать. Видите, как пар хорошо вышел? Я вам покажу фокус. Нереально красиво. У меня пахнет. Когда вы так делаете, у вас в носу, из-за этой штуки должно в носу, если у вас насморк. У меня насморк точно. И это от кашля тоже помогает, если ртом, конечно, тоже. Ну, пошли еще раз. Еще раз красиво сделаем. Не могу. Смотрите.
но я начинаю дышать опять. Ну это реально красиво же. Меня по-настоящему зовут Вика. Ну, не Николь, конечно, но в этом, конечно, я видел себя Ника и Николь. На второе имя Ник. За что меня так? Ну ладно, я Николь по-настоящему. Ну, а по фамилии Митрофанова. Вау, блин, так, вытаскиваем эту штуку, берем вот такую, чтобы было отверстие. И вставляем не вот этим маленьким, а вот этим большим. Туда. Теперь этим маленьким дышим. А, у меня полилось. Нечаянно. Когда вы, если долго, то тогда, если больше часа. Я вчера больше часа делала, и у меня, когда я дышала очень сильно, у меня в легких болело. И сейчас прошло за ночь. Лучше так, пожалуйста, не делайте. Очень больно. Дальше. Фу, блин, я не так. Так. Кто смотрел фильм, называется Эмоджи фильм, кто смотрел? Пишите в комментариях. Да или нет. Блин. У меня монета упала. Я еще на даче сниму видео, конечно. Я ухом сейчас буду дышать.